Хорошие мои любимые. Праздник продолжается. Теперь мы к самому главному символу этого праздника идем. Мы приехали с вами смотреть костер. Самый главный костер. У нас здесь такой большой общий костер в поселке Алайо, недалеко от нашей дачи. Сейчас я вам все покажу. Здесь целый праздник со всякой программой. Людей очень много, машин очень много. Вот, сначала мы посмотрим с вами здесь. Я вам покажу Яни Тули. Янов вот этот огонь, костер. А потом мы вернемся к нам, туда, к даче. И я покажу вам, кто не видел, как у нас жгут эти костры. Какой-то вид на всем побережье, вид на озере. Такая целая линия береговая, где горят эти костры. Очень красиво. Ну а сейчас давайте здесь смотреть. Вот здесь поселок. Здесь какое-то шоу, но нас с вами, конечно, больше всего сейчас интересует костер. Так, это сказать местный колорит здесь. Вот программа типа дискотеки, наверное. Скажите, пожалуйста, вы впервые в таком конкурсе участвуете? Каждый год. Каждый год. Так, а мне казалось, ну что вот мы и пришли. Такое придумали. Вы многие просили, чтобы я показала вам этот костер, пожалуйста. И не только костер, и всю атмосферу. Это пара, которая набрала Ой, больше всех аплодисментов, больше всех очков, оваций. Мороженое продается. Что здесь продается? Давайте посмотрим. Фотографироваться. Здесь мороженое по евро, шашлык по 5 и гамбургеры по 3. Фри картошка, пиво, джин по 3 евро. Еще 3 человека. Вот девушка бежит, давайте ее поддержим за смелость. Туда, да? Так, а здесь что? Сюда. Здесь, наверное, чебуреки вот обычно пекут. Уже. Все, уважаемые участники, да, вот тут уже 4 человека. Да, чебуреки по 2,50, по 3. В общем, здесь фри, да. Все фри. Делают прямо при вас. Мужчина, да? Давайте. А вы тогда в следующем конкурсе будете участвовать. Уважаемые участники, группа из 4 человек, встаньте в круг. Развлекают народ как могут. У вас свой круг и у вас свой круг. Мороженое. Да, мороженое, да, давайте. Будьте предельно, держите. О, Кристине уже купили мороженое. Папа тоже что-то стоит, выбирает. Но жизнь удалась. Нам по водичке побольше. Все с мороженым. У костра, видите, никого нет, потому что жарко очень рядом стоять. Он немножечко спадет, поменьше будет, и тогда люди подойдут поближе. И не думала, что будет, я ж его украла, а он меня погубит. Все вместе, душа кричит, я не могу иначе. Вы все знаете эту песню? Мою весну правда, давайте поаплодируем всем нашим гостям. Молодцы! Ну, немножко такого жаркого, испано-португальского. И это немедленная композиция. Дети, устраиваем флешмоб? Ой, Кристина
Кристина на дискотеку. Sin palabras más delante samba. А мои зажигали Камчатка. Крутит головой, залетает в топ. Такая ты грустин, холодная, как хлопает глазами. Ягода малинка, оп-оп-оп. Крутит головой, залетает в топ. Такая ты грустин, холодная, как глинка. Хлопает глазами, лево-право, потолок. Одно мороженое после такого жаркого танца. Бери. Кристина натанцевалась, получила еще одно мороженое. Вот так вот здесь время проводит праздник деревни, как бы, да? Очень здорово, по-моему. Все здесь загрудились, конечно, здорово. И старый, млад, почему не повеселиться? Здесь мы напраздновались, теперь мы посмотрим, какие костры горят у нас там на побережье. Поехали обратно. Наш тортик на праздник. Ну вот наш местный колорит здесь сейчас будет. Солнце село. Время сколько уже? 10:30, 11. Без 15:11. Посмотрите, насколько у нас светло. Вода теплая, но мошки зажирают страшно, конечно. Мошки заедают. Но в 11 часов я вам Чудское еще не показывала. Какая здесь луна. Луна. Полная, да, полнолуние. А вот посмотрите, как теперь это все смотрится, когда это на побережье. Около воды, как смотрятся эти костры. Здесь уже нет такого как бы общего костра. Семьи, дачами, как хотите, там каждый себе разжигает. И все побережье в огнях. Полная луна, да. Но мошки просто не представляете, насколько окружают. Ни один репеллент не работает, от слова совсем. А вот это, наверное, больше к нашему, грубо говоря, кооперативу относится. Такой. Видите, как красиво. Вода теплая. Ой, совсем парное молоко. Я просто что хотел немножко из воды вот вам так показать отсюда. О, видите, как это выглядит на всем побережье. Давайте пройдемся немножко. И в одну сторону, и в другую сторону. А вода вроде чище стала, да? Вода как будто чище, теплая. Смотрите, это мотыль или что здесь? Сотни каких-то мошек. Тучи. Да, луна. Кристине нравится луна. Полная луна. Да, полная луна. молодые люди купаются. Вот это их, видимо, их костер. И вот на протяжении всего побережья дымок. Красочное зрелище. Очень теплая вода. Это большая редкость на Яне-Паав. На Янову ночь, чтобы была теплая вода. Вода вроде чище, да. Ну, в общем, вот так у нас все выглядит. Действительно очень красиво, красочно. Вы просили, я вам показал. Все побережье в Все огнях. побережье в огнях. Очень действительно здорово. Вот если бы не белые ночи, то было бы очень эффектно. Да.
все портит белые ночи. Все портит белую ночь. А может быть наоборот они добавляют шарма? Шарм. Нет, шарм, когда ничего не видно. А тут все видно. Нет, наоборот, Поэтому белые нет такого ночи. эффекта. Сейчас 11, представляете, 12 час. И И все вот видно. все видно. Полная луна, и тут же еще закат. В общем, все соединилось воедино. А в Янову ночь девушки ищут цветущий папоротник в лесу, потому что говорят, что он цветет только один раз в году, именно на Янову ночь. Тот, кто его найдет. В общем, вот так у нас здесь красиво, здорово, но мошки это просто, это тучи, конечно, все отравляют. В общем, я хотела вам показать, порадовать вас. А сейчас с вами прощаюсь. Подписывайтесь, пожалуйста, на канал, ставьте лайки, не забывайте. Всего вам светлого, доброго, хорошего, теплого, горячего. У меня вот за спиной горячо. Солнышко в душе, конечно. И до завтра. Пока-пока.